Так, всем привет! И сейчас снимем видео об эффективности печи. Вернее, о том, как проверить эту самую эффективность нашей печи. Значит, у нас тут печь сделана по нанотехнологиям, реактивная и сделана по такой конфигурации, чтобы максимально сохранить тепло в помещении, чтобы это тепло от дров, дровяная печь, отдавалось именно в помещение и никоим образом не вылетало в трубу наружу, чтобы как можно меньше тепла уходило наружу вместе с угарным газом. Значит, каким же образом мы проверим эту эффективность, насколько эффективна наша печь? А проверим мы ее при помощи тепловизора, очень хорошего качества, российского бренда РГК. И сначала я пройду по всей конструкции печи видеокамерой обыкновенной, а потом то же самое сделаю с помощью тепловизора. И все видео снимет сама камера тепловизора, которая встроена в тепловизор, и мы увидим глазами тепловизора, насколько эффективна наша печь. Так, сразу простой камерой проходим полностью устройство печи, как она у нас выглядит визуально. Вот так она у нас выглядит. Вот здесь труба металлическая, сборник конденсата внизу. И пошла наша труба на второй этаж. И далее на втором этаже выход в атмосферу. А теперь все то же самое проделаем съемкой с помощью камеры тепловизора. Взяли тепловизор и наводим на печь. Так, что мы видим? Это наша печь. Видим там два окна. Одно для золы, другое для загрузки дров. Значит, температура у нас самая высокая. Вот именно в том углу, там где металлическая пластина. И достигает она у нас 98 градусов. Самое минимальное значение 26 градусов. Это значение у нас имеет пол, который находится вокруг печи. Он выделен таким ярко-синим цветом. Значения сейчас такие. Почему? Потому что печь затапливалась примерно 12 часов назад. Так, дальше пойдем по трубе. Значит, труба. Вот в этом месте, где у нас выход из печи на трубу, мы имеем 57 уже. Самое холодное место — это стена, 22 градуса. Дальше пошли по трубе. Вот по центру трубы у нас уже 31 градус. Стена 21 градус. И в самом верху наша труба имеет 33 градуса. Так, ну и теперь та же самая запись, только уже с камеры самого тепловизора. Значит, вот наша печь. Смотрим, где у нее самые теплые места. Поставили чайничек. Ну там у нас сток. Там, где стоит чайник, минут через 20 при такой температуре он закипит. Так, идем дальше. Вот здесь у нас то, что я показывал, выход на железную трубу самой печи. Вот эта печь, все. Ну, она у нас показывает, что тепленькая. Температура везде у нее 62, 60. Так. Ну, стена у нас имеет 27 градусов. Вот темно-синяя это 27 градусов. Потом дальше печку. Вот здесь уже у нас газы прошли вот так, потом вернулись, потом еще раз и попали в трубу. Так, дальше идем по трубе. Вверх. Ну и вот практически вот в самом верху труба у нас имеет 27 градусов. Сейчас вот по тепловизору я смотрю. А то, что рядом с ней вот стена, где темно-синяя, 21 градус. Значит, разница в 6 градусов. Малая теплопотеря у нас, мало лишних градусов у нас уходит в атмосферу. Так, а вот так вот выглядит рука, значит, на фоне печи. Вот. Значит, температура руки моей показывает 36,7 градусов, а температуру печи, вот именно под рукой, показывает 33 градуса. А вот сейчас я возьму, уберу руку и посмотрим, что останется после моей руки, какой будет след. Опа! Это отпечаток моей руки. Показывает остаточное тепло, то есть душу человека. Тут остался кусочек моей души, получается. Во как. Ну и что мы получаем? Самое верхнее значение 33 градуса. Самое большое значение на данный момент почти 100 градусов. Температура в помещении у нас 23 градуса. Разница 10 градусов. А разница между самым горячим и самым холодным
практически 70 градусов. То есть, из этого делаем вывод, что печь офигенно эффективна. Сделано правильно, теплопотери минимальные. А раз теплопотери минимальные, от того у нас и собирается конденсат. Что хочу сказать, чем выше КПД нашей печи, тем больше у нас будет собираться конденсат. Потому что конденсат у нас испаряется при температуре 100 градусов. И если бы там на окончании у нас было 100 градусов, то у нас не было бы конденсата. Но при этом бы у нас была огромная теплопотеря. Вот таким нехитрым способом мы проверили эффективность нашей печи.